Привіт чуваки і девушки. <кхе> Я ще трохи кашляю, трохи болію, Світла нема. Тому що делать? Правильно, читати книжечки. От що пише е Кісінджер, Продовження і про Варшавський договір. Хоча Совєский Союз начал укріплять своє господство в Восточній Європі <кхе> посредством Варшавського договору. Этот номинально существовавший союз крепился только силой принуждения. Одновременно Кремль делал все от него зависящее, чтобы помещать, помешать процессу консолидации Запада путем содействия партизанской войне в Греции и поддержки массовых выступлений западноевропейских коммунистических партий, особенно во Франции и в Италии. Ну, я, кстати, не сдав. Ну, <клес> Греции, да, там... Ну, как сказать, про то, что там кто-то выступал против, да, там, наоборот, все хотели на Запад. Ну, как бы свои агенты, что поделать. Американские руководители знали, что им следует противостоять дальнейшей советской экспансии. Но национальная традиция вынуждала их искать оправдания этому противодействию практически на любой основе, кроме призывок установленного традиционного баланса сил. Поступая так, американские руководители не лицемерили, когда они наконец осознали, что идея Рузвельта относительно четырех полицейских не может быть воплощена в жизнь. Они предпочли истолковывать такой ход развития, как временное отступление, на пути горбодить, чтобы в своей основе беловому порядку. Тут они столкнулись с вызовом философского свойства, была ли советская неуступчивость просто пере, пере, переходящей фазой, которую Вашингтону следует переждать, либо американцы, как предпож, предположил вице-президент Хенри Уоллес, и его последователи стали невольной причиной пара, паранодиальных ощущений у советов, так как были не в состоянии должным образом донести свои мирные намерения до Сталина. Действительно ли Сталин отвергает послевоенное сотрудничество с самой сильной нацией в мире? Неужели он не хочет быть духом Америки? Ну, тут, тут, цей, тут самый вопрос, да, и, как сказать, и совсем другие культуры, да, совсем другие цели, хотя понятно было бы выгодно. Америка, как это кажут, всем побогала. No i do pomahaje <laughs> niekom adje ne... <coughs> tak jak ná pésúť